Даже такая техника застревает. Все, отключаюсь. Включусь позже. Либо мне сейчас еще хуже станет, либо мне полегчает. Всем привет, дорогие друзья, с вами Сержа Комсомолец, и мы снова пришли строить землянку. На улице полностью уже зима, 2 дня метет как просто из ведра. Мне даже пришлось сегодня выехать намного позже, потому что дома тоже пришлось поработать лопатой, почистить снег, чтобы все могли выезжать, заезжать, да чтобы вообще по участку можно было перемещаться. Что я еще могу сказать? Никогда не стройте землянку на горе. Я здесь как на санках. Я вниз съезжаю, а вверх с вещами забраться не могу. Здесь все заметено. У нас сегодня очень грандиозные планы. Во-первых, мы сюда пришли на 24, нет, на 48 часов. 24, если что-то пойдет не так. Но, скорее всего, будет 48 часов. Сейчас нужно остальные вещи перетаскать. Я уже часть поднял в гору, но это нужно делать передышки. Устаешь, очень-очень-очень устаешь. Хотя вот рядом, вон квадрик внизу, а наклон где-то, ну нет, вот, да, вот такой где-то. Просто ноги соскальзывают, и тебе не забраться. Не получается взять много вещей, приходится брать какой-то по минимуму и за деревья хвататься, залезать. Все, нужно сейчас все перетаскать, спуститься в землянку, посмотреть, что я за это время там сделал. Потому что мы сегодня будем ночевать, строить печку, будем строить кровать. Обязательно сделаем какую-нибудь, как его, ну не дверь она внизу, а здесь люк сделаем пока. Дверь потом. Но это на сегодня планы. А на завтра у нас еще надо дровяник сделать, всю оставшуюся землю вынести, крышу доделать. Планов полно. Поэтому мы пришли сюда на 48 часов. Надеюсь, вам это все понравится. Погнали! У нас, походу, очень резко меняются планы. По-правильному, конечно, сейчас быстро бы как-то собраться и уехать обратно. Ну, что ж уж сделать. Я это уже все сейчас не погружу. У нас первым делом сейчас, вот есть 6 бревен. Сделать какую-нибудь лежанку, застелить ее, чтобы я мог прилечь. У меня вчера сын заболел, его из садика пришлось забрать. Ему сегодня ночью было плохо. Его тошнило, ну что-то типа ротавируса. Я думал, меня пронесет. Вот меня сейчас и тошнит, и живот болит, крутит. Но я уже все принес, все выгрузил. Я вот обратно сейчас это... Да и сколько время-то? Да время, наверное, уже часа 4. Я еще думаю, что я завтракать-то не захотел. Фу. Если мне полегчает, то, конечно, я поснимаю чего-нибудь. Но сейчас... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Все, отключаюсь. Включусь позже.
Всем доброе утро. Ну, у меня вчера денек с ночкой были. Сейчас мне полегче, но все равно кушать что-то не хочется. Ой. Фу. Что я могу сказать? Я вчера проспал. Ну как проспал? Провалялся в болях и в мучениях. Но я залез в кровать, успел сделать. И то так. Ну как сделать? Я даже ее не скручивал, не прибивал, на кирпичи поставил. Сегодня кирпичи нужно будет к печке. Поэтому надо будет сделать нормальные ножки. Фу. Мне полегче. Это, слава богу, был не ротавирус. Все равно есть еще не хочу. Фу. Ну, посмотрите, как я ночью замуровался. На все, что сил хватило. Вот, короче, я вчера в 4:30 лег. Забрался в землянку. И только в 11:30 вышел. Чтобы утеплить вход. Сделать там... Хоть чуть-чуть сделать себе теплее, чтобы оттуда не дуло. Потому что люк-то я вчера точно не успел сделать. Ничего не успел. Фу. Хорошо меня, конечно, подкосило. Живот до сих пор так бурлит. Есть хочется, но не может. Вот в чем проблема. Мы сегодня, если печку соберем, обязательно приготовим куриную грудку в соусе барбекю, смокер. И все это запечем в печке, закоптим, запечем. Даже если я есть не смогу, я, если что, это домой отвезу. Потому что все равно должно быть получиться очень вкусно. Сейчас у нас планы все-таки сделать сегодня обязательно печку. Ну и кровать переделать, если мы остаемся на вторую ночь. Ну, по идее, я себя чувствую лучше, могу остаться. Единственное, что без печки мне может не хватить газового баллона на вторую ночь. Поэтому... Да, кстати, очень тепло было. Тут у нас градусник. Я скажу так, на уровне стола у нас 27. На уровне подушки у кровати где-то 15 градусов. Ну и забрасывал чуть ниже кровати, там 11. Ну к черту. Я думаю, под потолком, если на уровне стола 20, то под потолком, я думаю, наверное, там вообще 25. Надо повесить будет. Посмотреть, сколько он покажет. Давайте так и сделаем. Повесим его вот сюда. Сейчас посмотрим. Через полчасика. Ну, минут через 5 он уже покажет. И влажность 78. Если ниже опускаешь, то влажность где-то 90. А когда пришел, было 99. Ну все, надо позавтракать, если у меня получится. Погнали? Ну, как-то так. Фух. Пока чай греется, я домашнего своего, ну, собственного производства козьего молока хлебну. Думаю, тут два варианта. Либо мне сейчас еще хуже станет, либо мне полегчает. Я попробую круассан.
Жена напекла. Ну, сейчас чайком согреемся. Разберем этот вход. Выберемся из нашей берлоги. Время сейчас уже... Я, конечно, сегодня тоже проспал. Причем встал сначала в 9, даже пол-9. Что-то посидел, думаю. И до 12 проспал. Но это, наверное, потому что болею. Вот это потеря тепла сразу. Открыл, и все, пар идет оттуда. Ой. Как оттуда пар валит. Все тепло уходит. Без лапника. Стоит. Надо его до конца разгрузить. Там труба и кирпичи. И раскапывать, приступить. Ну что, работа сама себя не сделает. Правильно? Но под музыку-то будет веселее. Погнали!
Вот, теперь никуда не денется. Сейчас с этой стороны еще закрепим. Что я могу сказать? С крыши у нас победа. Все. Все держится. Сейчас все это землей засыпется. Вот здесь я тоже сейчас чуть-чуть подсыплю земли, чтобы была защита. И потом привезу материал такой негорючий и еще одну трубу, чтобы с зонтиком. А может сюда даже еще и шибер ставим, чтобы он здесь открывался, закрывался. Ну, трубу будем убирать на ночь. Фу, мне нравится. Так, тут значит дырка вырезать, такую побольше. И все, уложите землей, засыпать начать. На улице уже темнеет, поэтому... А у нас здесь светло. Печку мы спокойно здесь выкопаем, из кирпича сложим. Так что то, что там темно, нам уже по барабану. А кушать хочется. Я решил продегустировать заодно. Раз я оклемался, могу кушать. Могу все. Набегался по лесу. Нарубился, напилился. Не, ну главное, мы сделали крышу. Все. У нас теперь крыша доделана до конца. Теперь у нас ступеньки, лестница, люк. Что еще? Печка самое главное. Если, конечно, вчера день не потеряли, печка бы уже сейчас настопилась. Я решил сейчас поесть такой печени. Ой, печень. Паштет из медведя. Опять у нас медвежатина. Только теперь не финского производства, а нашего. Это кто у нас? Деликатесная дичь. Фирма. Угу. Где хоть делаешься? Город Чехов. Московская область. А, производство в Химках. Так, и очень питательное, дикое сушеное мясо. Тоже медведь. Мы его погрызем к пиву. Ну что, надо приступить. Открываем сначала паштет. Да, кушать уже хочется очень. Когда наработаешься. Да вообще на свежем воздухе есть хочется. Но я скажу так. С ночевкой ходить это намного приятней. Потому что ну, ты не спешишь, ты не пытаешься там сделать больше, чем можешь. Ты делаешь, понимаешь, что если что, еще работа будет у нас внутри. Так, здесь сразу видно морковку. Я ее там в составе читал. Они ее почему-то не превратили в пюре, а она такими маленькими кусочками. Да. Как-то пахло вкусно. Наши медведи туда хоть положили. Ну, потому что в составе сначала идет печень свиная, потом мясо медведя, печень медведя и, как его там, бульон. Морковь потом, соль, специи. Так. Но запах меня не вдохновляет, честно скажу. Хоть и есть хочется. Но она не пахнет диким мясом. Она даже, кстати, больше морковкой этой пахнет.
Дай-ка я так попробую. Нет, такого медведя я второй раз брать не буду. Вот финский был классный. Ну там тушенка была, правда. Ну что, теперь этого медведя надо попробовать. Но тут я почему-то чувствую, что мне должно понравиться. Я люблю такое сушеное мясо. Я надеялся, что будет еще в одном пакетике. Но все сразу здесь. Вот это пахнет уже намного вкуснее. Раз они его коптили. Ну, какая-то специя очень вкусно пахнет. Ну, вот такой волокнистый. Возможно, это точно медведь. Просто они специями так хорошо забили. Причем не могу понять, кориандр это или горчица так пахнет. Не, вкусно пахнет. Давайте чуть отдохнем. Как всегда, забываю сказать самое главное. Всем, кто сейчас кушает, приятного аппетита. Ну а кто не ест, приятного просмотра, как ем я. Ваше здоровье. Да, жалко, что нас вчера подвело. Сделали бы намного больше в нашей берлоге. Потому что действительно со стороны она снег везде ее засыпал. Такая... Сейчас здесь до конца засыплю. И остается такая маленькая дырка, в которую заходить. Пока нету входа и всего остального. Выглядит как берлога. Тем более я тут медвежатину ем все время. Да. Я, конечно, тебя доем. Но ты мне не понравился. Да. Но если у них и тут медведь. Как они его здесь так плохо сделали? Но единственное, да, я в печени не всегда хорошо отношусь. Я не всю ее люблю. Там какую-нибудь гусиную не очень, а свиную тем более. Вот есть печенка из красной рыбы. Вот это я люблю. Классная. Вот тогда мы ели какую-то, я не помню, то ли олень, то ли косуля какая-то была, помните? Ну, то ничего было, есть можно. Мне понравился фильм «Мясничий». Ну, это, блин, это... Блин, она даже... Фу. Она больше морковкой пахнет какой-то. Сейчас наемся, работать не захочется. А надо. А еще не просто сегодня надо сделать печку, а в ней ничего не запечь. Ну, грудку нашу куриную. Я ее замариновал уже заранее. Взял так ее, нашприцевал соусом терияки, посыпал, и все это в вакуум. Нам нужно будет ее только немножко подкоптить, запечь. Потом завернуть в фольгу и еще запечь как можно дольше. Ну, я вообще в гриле такую готовлю, в Вебере. И она у меня там готовится 4 часа. Она 2 часа у меня коптится. Потом я намазываю. Ну, я вот соус барбекю взял, его намазываю соусом барбекю. И туда. Ну, в фольгу и туда.
И будет классно. Блин, я еще обогреватель включил, меня так припекает. Я говорю, мне уже ничего делать не хочется. Но надо. Давайте еще кусочек медведя. Блин, вот это вкусно будет. Чтобы не быть целиком в песке, нам чуть накинуть. Все, пора работать. Так, надо наметить. Так. Я думаю, мы начнем ближе сюда, потому что черная куда труба ушла. Мне сюда как-то не хочется, у меня здесь фундамента больше нету. Так, и высота 3 кирпичей. Ладно, пока вот здесь. Вот так. Примерно. Ой, как я надеюсь, что мы в правильном направлении роемся. Что там труба никуда не ушла в сторону. О, еще и камни. Ну все, пытаемся выложить печку. Ну вот что у нас получилось. Пока я не придумал вот эту конструкцию, слава богу, у меня еще оказалось 3 кирпича. Правда, теперь под кроватью у нас нет вообще ни кирпича, придется сейчас делать ножки. Просто пока я не сделал вот эту штуку, не отрезал, чтобы так как бы дым оттуда не выходил, мне пришлось выбежать из землянки к черту. Она вот посюда наполнилась дымом. Тут все было в дыму, у меня эти вещи все копченые. Ну, слава богу, я вот придумал такую штуку. И все, дымить перестало. Сейчас у нас задача сделать угли побольше, разжечь. И, наверное, мы не будем сильно выпендриваться, потому что уже 10 вечера. А как на гриле я вот готовлю по 4 часа, я здесь так не буду в печке готовить. Я думаю, я ее минут на 40 над огнем, на 30 запихну, чтобы она чуть-чуть обжарилась. Намажу соусом барбекю и завернем в фольгу и запихнем ее туда обратно. И там она, наверное, постоит у нас еще часа полтора. И все вместе это будет 2 часа займет, да, у нас? Да, где-то 2 часа с копейками. Фу, чувствую, ужинать мы будем в час ночи.
Я подумал, ребят, грудка куриная у нас будет завтра на обед. На завтрак у нас тоже всего хватает. Поужинать я поужинал. Я же брал еды на 48 часов, а первые сутки я ничего не ел. Поэтому у меня еды ешь. Главное, бутерброды с красной рыбой не есть. Все. Я ложусь спать. Печку подложил. Спокойной ночи. До завтра. Всем доброе утро. Прошла вторая ночь. Что я могу сказать? Я даже понял, почему здесь хорошо спится. Здесь нет никаких звуков под землей. Вообще никаких звуков. Ну, кроме вот капает вода с тента. И то я льном пробью, и все это перестанет. Ой. Я сова по жизни, поэтому лег поздно. Проснулся первый раз в 8 утра. Подумал, да еще до 10 посплю. Ну и, короче, сейчас уже 11:30. Надо пойти умыться снежком. Потому что рукомойник я хотел себе сделать. Другой куплю. Нормальный рукомойник. Взял такую штучку, которая должна вот так. Она у меня в дороге сломалась, пока я ее вез. А так накручивается очень удобная на любую бутылку. Хоть на 0,5, хоть на большую баклажку. Единственное, я этой штукой ни разу в жизни попользоваться не успел. Купил, пока вез сюда, сломал. Поэтому моемся снегом, растопим печку, потихоньку начнем складывать вещи. Ну, а позавтракать. Ну, у нас еще одна проблема. У меня квадрик как один большой кусок льда. Мне надо его отогреть, иначе там эти шаровые, все, они просто не сдвинутся с места. Не до весны же мне здесь жить. Аня, звуки слышно. Дятел прилетел. Стучит где-то по дереву. Ой. Все, надо чай поставить. Разогреть печку, растопить. Камин. Печку мы из нее потом сделаем. Ой, как говорится, погнали. Из трубы уже идет дымок вовсю. Видно? Опа. А я к чаю хочу замутить себе. О, вот я и вижу ее. Опа. Вот листиков брусники немножко. Сейчас вот чуть-чуть нарвал. Я думаю, мне на кружку столько хватит. Все, пойдемте заваривать чай. Ну вот чай закипает. Сразу сюда чай и листья брусники. Чай тоже
на травах. Не зеленый. Ага, сковородка или сковорода еще холодная. Я на нее выкладываю такой балык или кто он там. Для чего это делается? Если на горячую кинуть сразу, он сразу начнет зажариваться. А сейчас он начнет, пока не нагрелась сковородка, выпаривать лишний жир. Это для тех, кто не любит жирное. Сейчас я, наверное, выловлю. Ну, заварку. А вот бруснику оставлю. Пусть... Ой. Пусть еще заваривается. Блин, жирной вилкой залез. Легкий перекус с утра. И надо заниматься делами. Там квадрик просто глыба льда. Сейчас я вам покажу. Сейчас будем его пытаться восстановить. Ну, нет, он заводится. Просто ему ехать будет тяжело. Очень тяжело причем. Да, немножко печка еще не прогрелась. Так коптит. Зеркала не хватает здесь. Я, наверное, ужасно выгляжу. А козье молоко классно с утра. Всем еще раз приятного аппетита. На этом видео, наверное, часто ем. Кстати, вот этот грудинка, или кто он там, это тоже, тут есть ферма, сыроварня. Они сыр варят, там делают всякие колбасы, у них там овцы, свиньи, у них там живности полно. И вот у них этот бекон, они его делают сами. Ну что такое? Вот сыр я у них взял. Ну, правда, там у них много сортов. Этот сорт мне не понравился. Он вкусный вначале, да? Он насыщенный. Прямо сырный вкус. Да, блин, я весь в тумане. Да, печку надо срочно переделать. Потому что она еще и дымит. Блин, брусника в рот пытается попасть. Ну, аромат от брусники появился. Ну что, проблемы у нас продолжаются. Замерзла лебедка, которая у меня была размотана, мне теперь ее не смотать. И не сдвинуть ей квадрик. Квадрик замерз. Вон, посмотрите, какая глыба льда. Он не может сдвинуться ни вперед, ни назад. Его сейчас буду газом отогревать. Фу, прогревать. Главное, чтобы бензобак не замерз, потому что там надо еще заправиться.
Ну, сейчас посмотрим, что можно сделать. Зажгем газ, погреем все системы. Короче, приедем домой. Квадроцикл едет на техническое обслуживание. Пусть его прошприцуют. Пусть его весь промажут. Все жидкости заменят. Зальют, где не хватает. Потому что у нас вон капать начало. Какая-то зеленая жидкость. Наверняка антифриз. О, вон в то место. Вот это все нам сейчас надо будет разогреть, чтобы все эти детали начали двигаться. Он еще, наверное, у нас вмерз в воду. Не, ну не сильно. А тут у нас лебедка. Вручную ее не получается смотать. Придется сейчас на корпус намотать весь этот провод. Трос. Не, ну сзади не так печально все замерзло. А вот спереди, конечно. Да, спереди, конечно, это жесть. Если я это все не оттоплю оттуда, это не поедет. Да, все капать начало. Вот они, морозы, нагрузки. Ну что, я его немного пооббил, пообчистил. Даже здесь, смотрите, какая более-менее чистота стала. О, вот так. Сейчас еще немного погреем. Да, он сдвинулся с места. Наконец-то. Так что уже есть шанс, что мы уедем. А лебедку пришлось вот так смотать. Не хочет она пока работать. Надо будет загнать его в гараж, отогреть и в сервис везти. Я надеюсь, на сегодня приключений больше не будет. Мы сейчас спокойно соберем вещи. И потихонечку отсюда поедем домой. По поводу грудки, которую мы в печке так и не приготовили в нашем камине. Мне придется снять, еще купить одну грудку, показать, как я ее мариновал. И две эти грудки на гриле, в Вебере приготовить и сделать для вас ролик. Ну что ж, обещаю, следующий ролик после этого куриная грудка. Ну а потом вернемся опять в землянку. Либо пешком, пока квадрик будет обслуживаться, либо на нем. Ну, на нем сюда, он опять же замерзнет. Я не знаю. Посмотрим. Ну, а пока, я надеюсь, новых приключений у нас не будет. Если будут, мы их тоже заснимем. Мы пока на этом не прощаемся. Что-нибудь у нас еще произойдет. Ну что, все пауэрбанки разрядились, освещения больше нет. На улице темнеет. Вещи я уже погрузил на квадрик. Осталось только схватить рюкзак и пойти вниз. Засыпал сколько мог по максимуму крышу. Но я еще пешочком приду сюда, посыплю еще. Потому что квадрик сейчас пригоню куда-нибудь в теплое место, потом на мойку и в сервис. Его нужно обслужить. Он немножко сегодня устал. Я его, конечно, отогрел, сдвинул, но не знаю, как это все. Все, я сейчас пойду грузиться. Кому понравился такой формат, ставьте палец вверх. Колокольчик нажимайте, подписаться не забудьте. А с вами был Сержио Комсомолец. До новых встреч. Пока-пока.